Итак, первый вопрос я вам задаю, то есть вы на него отвечаете, ну и Артур, и... Итак, нам нужно назвать поступок, из-за которого этот человек вошел в историю. Если у вас в голове много таких поступок, выбирайте, на ваш взгляд, самый яркий. Все, кто готов ответить? Я. Да. Выбрал народ израильский. Не, ну конечно. Не, ты просто тебе главное ответить. А Просто. у тебя вообще ну, самая известная строчка, пишу тебе 5 пил. Больше ничего. Да, все правильно. Хорошо, второй вопрос. Благодаря кому вошел в историю? То есть какой человек Лука. сыграл ту роль, за которой ну, ты вошел в историю как Моисей? Есть Лука, а у тебя? А я думаю, родители Моисея, то есть они верой спасли ребенка, и поэтому он остался жив. Да.